Первым делом взял красивый модный нога от барашка. Взял вот так, на него сделал ножиком много-много дырка, взял чеснок хороший и засунул на каждого дырка. Когда это все сделал, поставил на миску этот нога и сверху поставил модный тимьянчик. Потом взял 1-2 ложка перечный или томатный паста и много-много черный перец вот так на него сверху тоже сделал. И взял паприка острый, добавил сухой горчичка, сол добавил и можешь все это дело дальше мешать. Вот так хорошо-хорошо сделал массажик на нашего ножка, прям хорошо-хорошо сделал массажик. И вот этот тимьянчик на каждого дырка засунул и убрал отдыхаться на 2 часа наш нога, рамариноваться. Потом взял хороший модный курточка, засунул наш нога на него и отправил это все дело на духовку загораться на 2 часа на 180-200 градусов. А пока сделаем гарнирчик. На сковородка соленичниковое масло поставил, на него немножко зира поставил, лук поставил и жаришь. Жаришь, наш лук, добавил немножко куркума обязательно. Все это дело хорошо, когда чуть-чуть пожарился, добавил на него наш морковчик. Морковчик тоже такой красивый, вот так порежь, обязательно как я. Пожарил морковчик, добавили барбариска. Барбариска поставили, добавили рис. Обязательно сухой рис, не надо его мыть. Добавили сухой рис, хорошо это дело перемешал и можно добавить водичка. 1 стаканчик водичка добавил, 2 стаканчик водичка добавил. Все это дело смотришь, чтобы был вровень с рис. Чуть-чуть сол поставил, перемешал и сверху потом поставил крышком, чтобы он рис впитался. Когда рис напитался на него, смотришь, ага, готов он или не готов. Наверное, не готов. Добавил еще немножко водичка на него и чуть-чуть перемешал и опять поставил на него крышка. Ждешь, пока впитается. Впитался рис и уже теперь должен быть точно готов. Теперь берешь, проверяешь, ага, готов, замечательно. Добавил много зеленушка, чуть-чуть сол еще, если ты любишь. Перемешал это все дело и все, твой гарнирчик готов. Такой жизни рис ты никогда не ел, я тебе отвечаю, офигительно вкусный, рассыпчатый кайфушник. Через 2 часа наш ножка открываем, курточка ему и проверяем, переготовился мяско или нет. Проверили. Ага, нормально. Можно на духовку еще поставить его загораться где-то на 15 минут уже с открытым курточка. Рис наш красиво переложили. Ножка наш готов. Взял ножка тоже, переложил вот так сверху на рис. И берешь, делаешь ему вот такие глубокие порезки, чтобы, во-первых, красиво было, во-вторых, удобно было. Вот так, когда сделал порезки ему глубокие, взял сверху вот так наш жирочек немножко из-под барашка. Сверху ему вот так полил. Когда полил, все. Можешь ставить на стол, звать жена, детей, кайфовать полный ход. Отвечаю. Приятный тебе аппетит, мой друг. Я тебе отвечаю, это очень вкусно.